Фиксики. Будильник. Телеграм-канал. Мама, включи Машу. Дим Димыча должен был разбудить будильник, но он почему-то не зазвонил. Папус сразу понял, в чем дело. «Опять не прозвонил», — огорчился он. «Нолик, идем чинить будильник. Симка, буди Дим Димыча». Симка встала на плече мальчика, сложила руки рупором и закричала. «Дим Димыч, вставай! Дим Димыч!» Но тот перевернулся на другой бок и продолжил спать. «Ты же в школу опоздаешь! Дим Димыч, ну вставай!» Симка попыталась открыть мальчику глаза. Папус и Нолик оказались внутри будильника. Там крутились шестеренки, поблескивали пружины, раздавалось мерное тик-так. «Вот это вещь!» — воскликнул Нолик. «А где здесь батарейка?» «Это старинный механический будильник», — ответил Папус. «Он работает не на батарейке, а на пружине». «Как это?» — удивленно спросил малыш. Папус пояснил. Люди эту пружину закручивают, а потом она медленно раскручивается и вращает шестеренки и стрелки. Симка тем временем нашла перышко из подушки и пощекотала Дим Димычу нос. Мальчик чихнул так, что Симку отбросило назад. Ничего не понимая, друг открыл глаза. «Будильник сломался!» — сообщила девочка-фиксик заспанному Дим Димычу. «Бежим умываться!» Мальчик помчался в ванную и на пороге столкнулся с папой. «Дим Димыч, ты что, только встал?» — удивился тот. «Пап, у меня будильник сломался!» — бросил на бегу Дим Димыч. А фиксики продолжали чинить будильник. Папус увидел перо, застрявшее между двумя шестеренками. «Все ясно. Нолик, помогай!» — скомандовал фиксик и ухватился за перо, чтобы его вытащить. Нолик вцепился в Папуса, еще немного и... «Папус, что это?» — крикнул малыш, упав от сильного толчка. Все в будильнике ходило ходуном. Фиксиков подбрасывало и болтало из стороны в сторону. «Похоже на землетрясение!» — прокричал Папус. Причиной землетрясения оказался папа Дим Димыча. Он взял будильник и сильно потряс его. «И правда сломался», — хмыкнул Кудыкин-старший. «Давно пора это старье выбросить». С этими словами он пошел на кухню и кинул будильник в мусорное ведро. «Дим Димыч, я ушел», — предупредил папа мальчика, который в это время чистил зубы в ванной. «Смотри, не опоздай в школу». «Хорошо», — ответил Дим Димыч, продолжая приводить себя в порядок. Будильник лежал на самом дне мусорного ведра. И вдруг из него показались маленькие лучики света. Это Папус с Ноликом выбрались наружу. «Где это мы?» — испуганно спросил Нолик, с опаской озираясь по сторонам. Ему еще никогда не приходилось бывать в таком мрачном месте. «В мусорном ведре!» — оглядевшись, твердо произнес Папус. «И что с нами будет?» Нолик испугался не на шутку. «Видишь ли, Нолик?» — начал свой рассказ Папус. «Люди безжалостно выбрасывают неисправные вещи. Даже те приборы, которые еще можно починить, часто попадают в мусор. А мусор отвозят в жуткое, гиблое место — на свалку. И если в выброшенном приборе случайно окажется фиксик, ему грозит большая опасность. Моего дядю однажды выбросили на свалку вместе со старым телевизором. Он едва успел выскочить из-под гусениц бульдозера
и чудом не попал на мусоросжигательный завод. Он потом несколько месяцев бродил по огромной свалке, пытался что-то чинить и совсем одичал. Хорошо еще, что его нашли фиксики-спасатели и вернули домой. «Не хочу тебя пугать, но мы рискуем попасть на свалку», закончил свой рассказ Папус. «Папа, я боюсь!» Расплакался Нолик и прижался к Папусу. Тем временем на тумбочке стояла растерянная Симка. «Ой, а куда будильник-то делся?» Спросила она у Дим Димыча. «Может, его мой папа забрал, чтобы в ремонт отнести?» Решил подбодрить ее мальчик. «Но там же Нолик и Папус!» Симка в испуге схватилась за голову. А Папус в это время безуспешно пытался выбраться из мусорного ведра. Но стенки ведра были очень гладкие. К тому же у фиксиков с собой не было помогатора, поэтому рассчитывать на имеющиеся в нем инструменты не приходилось. Раз за разом Папус скатывался со стенки ведра на самое дно. «Не хочу на свалку!» — всхлипывал Нолик, глядя на неудачные попытки Папуса выбраться из ведра наружу. «Не хнычь!» — успокоил его отец. «Выход только один. Нужно починить будильник». «А как?» В вопросе Нолика появилась надежда. «В будильнике, кроме главной пружины, есть еще одна», — объяснил Папус. Эта вторая пружина стоит на тормозе и ждет. Когда маленькая стрелка доходит до часа, на который установлен будильник, пружина соскакивает с тормоза и начинает крутить шестеренки. А те приводят в действие молоточек, который часто-часто бьет по чашке звонка. Вот откуда берется звон. «Так значит, это перо мешает шестеренкам крутиться и не дает молоточку звонить?» — понял Нолик, когда они снова спустились внутрь будильника. «Точно!» — кивнул Папус. «Я буду раскачивать колесо, а ты тащи». Папус навалился всем весом на шестеренки. И раз — качнул он ее в сторону. И два — качнул в обратную. И три — Нолик тянул перо изо всех сил. Перо поддалось и выскочило из шестеренок. «Ты-дыщ!» — радостно воскликнул он. Механизм будильника ожил, и молоточки застучали по чашке звонка. Этот звук услышали в комнате Симка и Дим Димыч. «Симка, кажется, звонит мой будильник!» — крикнул мальчик. «Беги на звук, скорее!» — посоветовала ему Симка. Дим Димыч побежал на кухню, а в будильнике папу с Ноликом как могли зажимали свои уши. Звон был настолько сильным, что фиксики боялись оглохнуть. И вдруг звон прекратился. «Ага!» — радостно воскликнул Папус. «Кто-то выключил звонок». Как вы уже догадались, этим кто-то был Дим Димыч. Он достал будильник из мусорного ведра и поставил его обратно на тумбочку. Из будильника выпрыгнул Нолик. «Нолик! Ноличек!» С криком бросилась к нему Симка. «Я здесь!» — отозвался брат. «Мы часы починили!» «А что с ними было?» — поинтересовалась Симка. «Да перо в шестеренках застряло!» — объяснил Нолик. «И откуда оно там взялось?» — спросил он, поглядывая на Дим Димыча. «Ой, это, наверное, из-за того, что я будильник под подушку сую, чтобы спать не мешал», — сообразил Дим Димыч. «Так значит, из-за того, что кое-кто не любит вставать по утрам, мы чуть на свалку не попали?» — пристыдил Нолик мальчика. Дим Димыч виновато опустил глаза. «Кстати, если этот кое-кто не поторопится, он еще и в школу опоздает»,
добавила Симка. Ой, и правда, приободрился мальчик и стал быстро собираться. А знаете ли вы, что я создаю персональные аудиосказки, в которых главным героем становится именно ваш ребенок? Если вы хотите подарить ему такую особенную историю, напишите мне в личные сообщения. Буду рада рассказать подробнее. До новых сказок!